Всем привет! Всем привет! Хотела показать кое-что удивительное. Вика сделала. Это такой камин Вика сделала своими руками из коробок. Просто прелесть. Сейчас что ты делаешь, Вика? Огонек. Огонек? Дровишки вот из картона уже сделаны. Видите, как... Огонь из пенопласта. Подкрашиваю тут. В общем, еще Вот так вот будет. она будет вот так выглядеть. Сзади гирлянды будут лежать. Подсвечивать все это. Вообще красота. В общем, будем украшать все это дело. И покажу обязательно. Кто у нас молодец? У нас молодец Вика. Вика молодец. Смотрите, какую красоту делает человек. Это просто же удивительно. Вот. Это будет украшать нас. Теперь постоянно будет камин у нас прямо на дому. Наш камин уже практически, ну, не как практически, а уже украшается потихонечку. В будущем здесь будет стоять елка, камин чуть дальше туда, пойдем правее. Смотрите, какая красота! Вот такой праздничный камин получился у Вики. Он просто красавец. И это все из коробок сделано. От обычных коробок. Вот Мишка сидит. Вот наша елочка красавица. Красавица елочка. Но камин потрясающий.